Ты их охраннику руку сломал и глаз чуть не выбил. Не был бы трезвый, я бы тебя посадил. Иди. Через неделю не устроишься на работу, поставлю на учет. Лучше в армии остался. Тут у тебя дурака скорее убьют. Ты все железки свои включаешь. Подохнешь в тюрьме, как отец твой непутевый. Мать писала, на войне был. Да не, в штабе сиделся. Искренне. Здорово, бандиты. А стрелять ты умеешь? В отдельно стрельбище. В штабе, говоришь, писарь. Сначала шишу, потом двое пропали. А теперь крота завалил. Запросто так. А где служил-то? Да в штабе там писарем просидел. Знаешь,